Мабуть, Богом ця магія переходить. Залишили знайти власне ці гнилушки, що робиться. Сейчас оно разойдется. Зустрічайте, наступного народного шахтного танцю «Березі». Турбоцел танцю дякує телевізія. Турбоцел Марія Іванушкіна. Хорошо горит. Иди сюда! Что-то комарам мы сильно нравимся.
Да, идем отсюда. Беги, беги, блин, дурак оттуда. Ты шо? Ну думал, что ж уже перепрыгнет. Ну, кто-то подбурив его. Наверное. Не, пиво выпил, порядок. Нормально. Шашлычком чуешь? Несет туда. Первый есть. Костер еще недостаточно потух. Ну, на вот той ветке большой, как с трамплине. Не будь той ветки, он бы перепрыгнул, точнее пробежал бы дальше. А так поскользнулся и... Ну вот тоже придурки возле костра.